направлении использования физиотерапевтического оборудования, физиотерапевтических методов, в целом реабилитации, вот на этой конференции в этом году очень хорошим, я так понимаю, сектором входит детская куртология и медицинская реабилитация в педиатрической практике. Я надеюсь, что сегодняшняя конференция положит в новому в нашему направлению в нашем сотрудничестве и, что самое главное, будет, конечно же, достигнуты положительные результаты, которые будут направлены в целом на повышение, на улучшение состояния здоровья наших детей. Наш институт, Институт детской портологии и физиотерапии, это бывший всесоюзный научно-исследовательский институт, который работал, был открыт и работал в советском государстве, а в 1991 году преемственно перешел в общем в подчинение Министерства здравоохранения Украины. Мы занимаемся восстановительной терапией больных детей с различными заболеваниями, соматическими, с ортопедическими, неврологическими, в общем-то, заболеваниями, которые ну, большей частью например, несут за собой перспективу импродизации. Сталкиваешься очень часто с таким мнением, что сразу на лечения лечение это, в общем-то, ну скажем так, солнце, воздух и вода, распределенная на да, наши лучшие друзья я позволю себе уточнить, что восстановительное лечение на салатурном полотном этапе больных детей, как я уже сказала, с соматическими и тяжелыми квалифицирующими заболеваниями, это труд, большой труд. И, конечно, переценить актуальность этих вопросов на сегодня невозможно. Мы все знаем, что сегодня это дети. Завтра это наше молодое, должно быть работоспособное поколение, которое Конечно же, условно говоря, будет кормить, в общем тех, кто уходит на садовый на, отдых. И, в принципе, будет, скажем так, государство, его основа, его работоспособность, то, что, в общем-то, такие знаки являются хорошего распространения, это наше молодое поколение. Поэтому, естественно, здоровье детей – это очень важно. Но на сегодня э, мы не можем, э, смотря на нашу статистику, государственную статистику Министерства здравоохранения Украины, сказать, что э, здоровье детей сегодня хорошее. К сожалению, если проанализировать динамику с 2003 года, э, вот до 2010-го 20 вами цифры, то в общем-то мы видим неуклонный рост и по распространенности, и по заболеваемости. ...от 0 до 17 лет. Уже на протяжении... ...классификация, и к детям мы относим детей подросткового периода с 14 до 17, до 17 лет включительно. Поэтому в этом графике предоставлена как раз распространенность и детей от 0 до 17 лет. Посмотрите, каким образом растет, соответственно, инвалидность детей. И в данном случае, опять же, приведенные цифры у меня здесь немножечко глубже, значительно увеличивается. Это говорит о том, что эти наши меры все-таки предпринимаемые для восстановления низкоэффективны. Более того, я коротко хочу остановиться и на том, что в значительной степени меняются качественные показатели здоровья. Но я получала в свое время классическое педиатрическое образование и хочу сказать, что, конечно, в структуре заболеваемости, как правило, преобладали, неправда, и сегодня преобладают заболевания органов дыхания. Но Сегодня в структуре детской заболеваемости мы, в общем-то, достаточно часто уже видим, в общем-то, такие осложненные формы заболевания горных дыхания. Это дети с абструктивными синдромами, дети с бронхиальной астмой, аллергозы. Более того, хочу сказать, что стали омолаживаться такие заболевания, как остеохондроз. Стали появляться заболевания сердечно-сосудистой системы,